Всем привет! Кто где, мы на море. Смотри, шторм, конечно, бывает здесь сильный. Траву, видите, как выбрасывает на берег. Ну и сегодня море волнуется. Смотрите, вот сейчас я вам покажу, какие обвалы идут. Видите, все вроде укрепляли, а оно все, конечно, обваливается. Море все больше и больше занимает сушу. Раньше можно было вот так спуститься и идти к морю, а сейчас, видите, уже все. Не будут укреплять, значит, будет все валиться. Смотрите, сколько унесло с земли. Ветер, может, меня и не слышно. Холодный такой ветер. Вот видите, как размыло, даже рухнула стенка буквально недавно. Все было очень много воды, уж унесло с земли. Смотрите, как рухнуло. А недавно там колонны стояли, буквально месяц назад. Скоро и здание это уйдет под воду. Как размывает. И вот здесь, вы, наверное, видели, там у меня Сошис, есть дельфина-русалка. Вот видите, уже рухнула. Уже смыла лестницу, можно сказать, эту. И вот так на протяжении всего. Вот здесь укрепляли, видите, остались только арматура осталась. Скоро рухнет. Видите, трещины какие идут возле этого красивого забора. Боже, как быстро все утекает. Все просто смывает. Ну, а это я.
Привет, привет. Море цвет морской волны. Волнорез, видите, как разбило? Такой грот сделала вода.